Я спрятал колонку, пойдемте покажу где, на которой периодически буду включать отвлекающие звуки. Как только он будет подходить близко ко мне, я буду включать типа звуки кашля, падение каких-то предметов. Я думаю, что сюда, вот сюда, он ни за что в жизни не полезет. Так что мой план гениальный, я считаю. А кто это кашлял? Да, ну это кашель.